Всем хай! Вы на канале Beyblade Эволюция Burst. И сегодня Beyblade Эволюция Burst. Beyblade Burst Эволюция. И сегодня я вам расскажу такую историю про Beyblade. Вот, ребята, кому вот это волчки нравится, поставьте лайк, как тебе нравится. Ну, простите, что я 100 лет назад не снимал, но я был в восходе. Вот здесь еще Лерка. Лерка, покажись. Вот там. Мне дали. Купил в карнавале. Лерка, покажись. Вы 100 раз видели Лерку? Маши. Ладно, иди сейчас. Ребята, кому... Вот, пример. Однажды волчки бывают слабые. Не бывают слабые. Вот и пример. Одекс. Самый слабый волчок в мире. Но он сильный посветка. Он атакующий тип. Но Одекс старается, что Одекс из 2-го сезона оказывается. А Z Ахиллес, оказывает, вот такой Z Ахиллес, я вам не показывал 100 лет назад. Наконечник его что спрайденного сломат, резинка мешает. Но Z Ахиллес самый крутой и крутой. Но он вышел из Каратоми. Ребята, напишите, у кого есть Z Ахиллес. И давайте мы напишем комментарий, что Рома, сканируй дальше волчки. Надеюсь, запомню. Вот такой из Ахиллес. Он когти, ну прикольно. Разбивает волчки, хорошие. Но медленно. Вот так он крутится. Но он когти и кружит, вы знаете. Ну, например, вот Z Ахиллес вышел где-то из Каратоми. Из Каратоми. Самый сильный Z Ахиллес — это друг который Вальта. И у нас здесь появился один волчок. Это Волтриек. Он был самый слабый, но однажды, как Спрайден Рекин, его наконечник разбил. Надеюсь, кто-то смотрел его песню. Кто-то. Ну а потом Реквин разбил до конца. Наконечник поломался, а потом Волтриек сделал новую Бей. Ну, тоже самый такой же, но вот это кругленькое поменял, чтобы был прикольный. И наконечник был у него такой. Вот и пример. Наконечник Волтриеки. Вот такой он остался. Ну, вы увидели его наконечник, где Рейквин. Ну, от него Рейквина попалось вот это. Мы не знали, что сделаем с Рейквином. Но он подойдет ему к Рейквину. И оказывается, что Z Ахиллес три одного брата, Вальта брата, Скрайдер. Вот что-то наконечник. Я сразу заметил, что должен быть Луи. Ребята, у меня скоро также будет Луинер. Давайте напишем, поставьте лайки 1 000 000, когда я снял Луинера. Вот такие глаза зелененькие. Ребята, кому нравится Скрайдер, нажмите лайк. А кому не нравится, напишите комментарий. Он попался где-то недалеко. Но оказывается, что Скрайдер вырос, как Вальт. Вот и самый сильный соперник у меня коллекции. Экскалиус есть. Вот такой, я вам 100 лет назад не показывала, сам распаковал. Его наконечник защитный тип. Он должен атакующий быть. Железка здесь должна. А он оказывается защитный бей. И вот такой меч. Вот смотрите. Немножко поломался. Никому не видно? Скажите мне.
Его кольцо, конечно, вернулось, но Феникс попался другой. Экскалиусин. Вот такое кольцо. Экскалиусин. Сам Экскалиус без наклеек. Но даже у меня не оригинальный волчок, а поделка. Такой самой. И наконечник какой-то походу. Я сам не знаю. Он наконечник защитный. Ребята, он похож на легендарную спрайзу. Или вот и пример. Айдар Годнейд, самый мощный волчок. Его можно руками запускать в мир. Но он уже перестал крутиться подольше. Но его подал. Ага. Сейчас Олег. Олег, выйди сюда. Помахай всем привет. Вот Олег. Сейчас расскажу историю. Его наконечники это Рактаворон. Оказалось, это Зельтронин. У меня какой-то был с Кирпилосом, но кто не видел Кирпилос, жмите лайк. Ну, мы уже заканчиваем. Вот такие у меня коллекции. Айдар Годнейд, Волтриек, Зетихилес. Роман, мы тебя возьмем денег, ладно? Это Скридрайдер и Я тебе Одекс. потом вложу. Ага, накладешь. Я тебе вкладываю, я никогда не вкладываю. Ну, мало ложила. Сколько брала, сколько клала. Давайте попрощаемся. Жмите лайк, колокольчик и давайте подписаться на канал на Beyblade Burst Эволюция. Так, что, Роман, заканчивай.